Объявляю вас мужьями и женами. Тройная свадьба, мы сделали это! Любимые наши жены, мы хотим сделать для вас небольшой свадебный подарок. Бронировали свадебное путешествие на Кубу! Добро пожаловать на Кубу! А где ты взял креветки? Там больше нет. Я забрал все. Мы мужики и будем есть то, что захотим. Мы тоже будем есть то, что захотим. Ты совсем не остренько. У вас будет самый отстойный отпуск в жизни. А давайте подкинем туалет пиранью. Они сядут на унитаз. Ать, ать! Резко отталкиваемся руками и встаем на доску ногами. Теперь мы им просто обязаны отомстить. Стоять, не награбляй! Ее мозги окажутся на полу! Макс, ты перегибаешь. Макс? Ты знаешь, где можно взять автозагар? Вы похожи на уродов. А мне нравится, будто кто-то из моих предков переспал с леопардом. Прекрасная месть, пацаны. Добро пожаловать на финальную битву! Так, а я не поняла, это что это? Трусы Макса? Ах ты скотина! Вы можете 2 часа краситься и наряжаться на простую прогулку! Да! Рада, что вы, мужики, на этой самой прогулке на других баб меньше пялились! Да! Вы, мужики, не знаете, что такое одиночество? Да! Да мы до 18 лет только этим и занимаемся! Да! А кто ты до 26? Да вы, мужики, постоянно забываете нас поздравлять со всеми праздниками! Да! Праздниками? Праздниками? Как мы можем помнить про все это? Ровно 2 месяца с нашего первого поцелуя. Годовщина первой встречи. День рождения собачки. День рождения мамы. День рождения собачки мамы. День Святого Валентина. И мы должны помнить про все эти праздники. Ты кое-что забыл назвать. Что? Что я забыл? Мы с Вадиком на время отпуска решили сесть на овощную диету. А может, он сам будет решать, что ему делать? Ешь. La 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 la
što стоял далеко, мы не виделись с тобой давно. Ла-ла-ла. Я без тебя ничего не пою, лишь я тебе мечтая. Только сейчас начал я понимать, как мне тебя не хватает. Я не хочу, чтобы видела ты, как я ты толком плачу. Губы твои вытрут слезы мои, я не могу иначе. Я без тебя ни живу, ни пою, лишь я тебе мечтая. Только сейчас начал я понимать, как мне тебя не хватает. Я не хочу, чтобы видела ты, как я тихонько плачу. Губы твои, ветру слезы мои, я не могу иначе. La la la.